Приехали отдыхать с друзьями на Воткинское водохранилище. Погода сегодня замечательная, тепло, можно сказать, даже жарко. Отдыхаем. А там вот наш лагерь в Сосновом Бору. И обалденный вид на водохранилище. Песочек, красота. Вода водохранилища зеленая. Купаться в такой воде, конечно, нельзя. Это все водоросли. А так бы, конечно, хотелось искупаться. Здесь рыбаки рыбачат, несколько лодок. Эх, жаль, что мы не взяли свою лодку порыбачить. А вот в таких вот заливчиках небольших, лужицах, водичка чистая, но здесь мелко. Купаться можно только ноги остудить. Хотя она уже нагрелась. А москитка как поднимается? Ступит. Готовьте картонки, палатки, корабли. Интернет тут есть. Не ахти какой, но есть. Ну, это, кстати, актуально. Есть. Маша, ты меня не фоткай. Слышала?